Лозівчани продовжують славити місто і громаду своїми перемогами. Творча команда школи брейкінгу LZB у Лозовій поділилася своїми здобутками за останні п'ять місяців. Так як з початком нового 2021 року в країні був локдаун, потім деякі області жили в червоній зоні, тому фестивалів з брейкдансу було не надто багато, говорить наставник і тренер Владислав Трофімов. Одним із значних був всеукраїнський фестиваль, який проходив у Києві. Цей фестиваль можна назвати міжнародним, так як у ньому брали участь брейкери з різних країн Республіки Білорусь, Естонії та інших країн Європи. В кінці февраля, в початку марта був Джоенджем, де наші дітей показали дуже круті результати в частності Антіпінка Іван, Бібой Антіп. Вот он. Занял второе место на всеукраинском фестивале. Немножечко не хватило ему до первого. Если бы он занял бы первое место, поехал бы в Данию. Недавно на этих выходных прошел фестиваль Flow Wars, где были детские отборы. И вот как бы Ваня был в шаге. Ну ничего, я думаю, в следующий раз мы поедем, выиграем и в Киеве, и непосредственно в Дании сам фестиваль. Ваниной номинации вот 9-12 лет, Принимало участие около 150 человек из всей страны. А я как тренер, точнее как соло бибой, профессионал, занял тоже первое место среди профессионалов. Профессионалов было около 100, были белорусы, эстонцы. Два года назад на этом фестивале я занял второе место, был в финале, немножечко не хватило. И вот спустя два года, несмотря на карантины, выбрал и доказал. Разом із першим місцем Владислав виборов поїздку до Англії на участь у міжнародному фестивалі з брейкдансу. Призер фестивалю Юний Антіп», який займається брейком близько чотирьох років, розповів, що у школі брейкінгу навчився багатьом рухам і трюкам. І за ці роки, завдяки заняттям, з'явилася харизма. Також поділився, чого ще навчився у школі. Саме і відчувати музику. Брейк він мені дає сили і впевненості в собі. Перед поїздкою до Києва юні бібої школи брейкінгу старано працювали. Як говорить тренер Владислав, вдалося організувати майстер-клас від чемпіона світу з брейкдансу. Після чого провели батли. 에, привезли бібой Люсі Скай, це дев'ятикратний чемпіон світу по брейкінгу, він з нашої країни, з Львова. крутой, именитый, опытный парень, и он приехал, поделился своим опытом, после чего мы сделали батлы. И он вдохновился просто лозовой, сказал, это наикращая мисс, где он был за последние года, где очень уютно, гостеприимно и крутой для маленького города уровень. Некоторых деток он похвалил, сказал, что это просто маленькие профессионалы. Також школа брейкінгу провела декілька невеликих за масштабами змагань серед вихованців, дотримуючись карантинних обмежень. І днями юні брейкери взяли участь у масштабному фестивалі вуличних культур, який проходив у Харкові. Це в честь моєї дня рождения були батли, де ребятки наші теж дуже круто себе показували. І недавно ми їздили в Харків. Я був один из членів журі, скажімо так. Судил фестиваль, наши дети были в топ, то бишь они уже не проходили отбор, их позвали за все заслуги, которые они за последние года накопили. Повторюсь, Иван Антип первое место, Битва Харькова, Семен Колесник, Бибой Молния второе место. Это впервые за 20 лет, когда Лазова где-то в финале. То есть это очень круто. То есть уже говорит о том, что движемся в правильном направлении и делаем нормальные вещи. Также Белов Тимур Бибой Революшн занял первое место по области. И этих деток пригласили в топ-часть. Они не проходили отбор, а сразу бились, как приглашенные гости. Вот немножечко, видимо, из-за карантина последнего не успели подготовиться, так как было буквально 7 дней. И ну, круто, круто ребятки показали достойность, но могли бы выиграть, но немножечко не хватило. Харьковский фестиваль — это Street Culture Games. Скажем так, это все украинские, так как э, приезжали участники, знаю точно, с Львова, э, с Восточной Украины, много откуда. Область Днепр, вот, Полтава приезжала. С Лозовой поехало принимать участие 15 человек, из них 5 уже были в топах, это которых официально позвали, и двое, с те, которые проходили отбор, прошли. Было 4 номинации, 08 лет, 912 12 13-15 и 1620 лет. Все детки круто себя максимально показали. Я очень рад и горжусь Все круто. Владислав также Дейкер Кослив сказал про Лозевскую брейкинг школу. Та про ЕЕ ребрендинг. Школа называется ЛЗБ. Это лазовая брейкинг. ЛЗБ брейкинг школ. Получилось вот такой у нас новый логотипчик. И это раз, а два еще маленькая монограмма. Это круг вот этот, где тоже видно три буковки эти ЛЗБ. Идея родилась давно обновить и стоял э, вопрос что бы вставить э, чтобы обозначало что вот именно лозовая это из достопримечательностей это ЖД вокзал узловая станция так как все знают лозовую благодаря вокзалу и дизайнеру у которого все делалось удалось совместить и сделать вот такое красивое лого І ще одна новина: лозівські брейкери мають шанс взяти участь в Олімпійських іграх у грудні 2020 року. Міжнародний олімпійський комітет офіційно додав вуличні танці в стилі брейкданс в медальний залік на Олімпійських іграх, які відбудуться в Парижі в 2024 році. І наші бібої вже побували на офіційних зборах по підготовці до Олімпійських ігор. Буквально недавно в апреле я и один из наших учеников Симоненко Максим были на первых украинских сборах по, э, с олимпийского брейкинга. Э, длились они 4 дня, было это под Киевом на олимпийской базе Конча-Заспа. Э, были крутейшие мастер-классы топовых танцоров нашей страны от легенд, э, также батлы общение отдых оздоровительная программа спортивная программа которая все-таки нужна нам в нашем виде танцев звали только 10 профессионалов с нашей страны и по 8 участников с каждой номинации это к примеру дети до 13 лет дети от 14 до 16 профессионалы а также девочки вот было там буквально 36 человек со всей страны и мы снова готовимся. 3 июля в Киеве будет чемпионат Украины по брейкингу, где будут формироваться новое, добираться новые люди, новые детки. Уже есть шансы, да, что кто-то, возможно, даже слазовой будет. Это может быть, как я, это может быть кто-то из молодого поколения. Есть уже, да, возможности и шансы быть на Олимпийских играх. Но это все на словах легко, а нужно показывать делом, тренироваться усердно, упорно.